сегодня у нас есть наши гости, которые являются представителями бельгийской королевской семьи. Это Его Высочество принц Чарльз Луи де Мерод и Ее Высочество принцесса Клотильд де Мерод. И они сейчас выступят со вторым тематическим выступлением. La paix soit avec vous. Cette salutation est le message du Christ ressuscité. Мир вам, сие приветствие есть послание воскресшего Христа. Jésus est venu apporter la paix sur la terre. Иисус пришел принести мир на землю. Elle est son tout premier don aux hommes. Мир есть первейший дар Его людям. À sa naissance, ne parlant pas encore, il envoie ses anges annoncer un sauveur vous aimé. Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes de bonne volonté. Едва родившись, еще не умея разговаривать, он посылает ангелов возвестить: родился вам Спаситель, слава вышних Богу, и на земле мир, в человеках благоволение. À la dernière scène, avant de quitter ses apôtres, il leur laisse la paix en héritage. Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. На тайной вечере, прежде чем покинуть апостолов, он завещает им мир. Мир оставляю вам, мир мой даю вам. Et après sa résurrection, les premiers mots de Jésus lorsqu'il apparaît aux apôtres sont « La paix soit avec vous ». После воскресения Господнего, первыми словами Его, когда явился Он перед апостолами, были «Мир вам». Cela montre combien Jésus accorde d'importance à la paix qui est au centre de nos prières aujourd'hui. Et j'en profite pour vous remercier de nous donner la parole ce matin. Quelle joie de se retrouver entre chrétiens et amis de Jésus pour écouter sa parole et prier ensemble. Это показывает, сколько значения Иисус Христос придает миру, о котором сегодня наша молитва. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить вас за то, что сегодня утром вы предоставляете нам Слово. Какая радость оказаться среди христиан и друзей Христа, чтобы услышать Слово Его и вместе помолиться. Qu'est-ce que la paix? C'est un état qu'on reçoit de Dieu et dans lequel on doit grandir pour le rendre contagieux. C'est dans le cocon familial qu'on découvre la paix grâce au regard aimant de ceux qui viennent se pencher sur son berceau. Что есть мир? Это состояние, что не исходит нам от Бога, и в котором мы должны расти, дабы распространять его на других. Мы открываем для себя мир в кругу семьи благодаря любящим взглядам тех, кто склонился над нашей колыбелью. Et puis en grandissant, on constate que l'on n'est pas seul au monde et qu'on doit apprendre à s'oublier pour être accepté par l'autre, d'abord au sein de sa propre famille et ensuite à l'école. Au début, il s'agit de renoncer à son ego et d'éviter de tomber dans des situations conflictuelles et très important d'apprendre à pardonner. А затем, взрослея, мы приходим к выводу, что мы в этом мире не одни, и что нужно научиться забывать о себе, чтобы нас приняли другие. Сначала в лоне семьи, а после в школе. Сначала речь идет о том, чтобы отказаться от своего эго и избегать попадания в конфликтные ситуации, и, что очень важно, научиться прощать. La famille est donc la source de la fraternité et le premier lieu d'apprentissage de la paix. Таким образом, семья является источником братского общества и первым местом, где мы учимся миру. Quand le Christ ressuscité a fait de nous tous des enfants de son Père, il a donné une dimension universelle à la famille et une parenté mondiale à l'homme. Когда воскресший Христос всех нас сделал детьми своего Отца, Он придал общечеловеческое значение семье и дал человеку всемирное родство. Et c'est sur la base de cette conviction de provenir d'un même Père, notre Dieu créateur, que se sont développées l'idée des droits de l'homme, l'idée d'égalité de tous les hommes devant la loi, la reconnaissance de la dignité inviolable de l'homme et la conscience de la responsabilité des hommes devant Dieu et sa création. Именно на основе убеждения, что мы происходим от одного Отца, нашего Бога-Создателя, развилась идея прав человека, идея равенства людей перед законом, признание неприкосновенности человеческого достоинства и осознание ответственности людей перед Богом и Его творением. Défendre ces critères est notre tâche de chrétien. Защищать эти идеи – наша христианская задача. Je fais partie de ces millions d'Européens qui pensent que certains gouvernements ou groupes de pression font courir un grand danger aux Européens en leur faisant abandonner malgré eux les valeurs fondamentales et chrétiennes qui ont fait l'épanouissement de l'Europe. Я один из миллионов европейцев, считающих, что некоторые правительства и
салафистские группы подвергают европейцев огромной опасности, заставляя их отказаться, вопреки их воле, от христианских и фундаментальных ценностей, приведших к расцвету Европы. Pour y arriver, ils changent sournoisement les lois en donnant le droit à l'homme de donner la mort. Ils libéralisent le droit à l'avortement ou à l'euthanasie et ils attaquent la première cellule humaine, celle de la famille. Для этого они исподтишка меняют законы, давая человеку право убивать. Они либерализуют право на аборт или на эвтаназию и атакуют первейшую ячейку человеческого общества – семью. Ils changent le sens profond des mots, aussi essentiels dans notre culture que mariage, père, mère, sexe, etc. Ils trichent avec la vérité, ils œuvrent dans l'ombre, ils se moquent des manifestations de grande masse, ils manipulent l'opinion publique et installent insidieusement la dictature de la pensée unique. Они подменяют глубинный смысл таких важных для нашей культуры слов, как брак, отец, мать, пол и так далее. Они искажают правду, работают в тени, смеются над массовыми демонстрациями, манипулируют общественным мнением и постепенно устанавливают диктатуру единомыслия. Je suis heureux de pouvoir vous ouvrir mon cœur de la sorte et confier à votre prière nos soucis et celui de tous les chrétiens persécutés dans le monde. Я счастлив в возможности таким образом излить душу и вверить в вашей молитве наши тревоги и тревоги всех гонимых в мире христиан. Dans le monde où nous vivons aujourd'hui, où les conflits se multiplient, où les égoïsmes des uns et des autres semblent avoir pris le dessus, il est indispensable que les chrétiens fassent entendre leur voix pour prôner la solidarité et établir la paix dans toutes les sphères où ils exercent des responsabilités. В сегодняшнем мире, где множатся конфликты, где, кажется, людской эгоизм взял верх, необходимо, чтобы христиане заставили услышать себя, чтобы провозгласить солидарность и установить мир во всех сферах, где они ответственны. Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Mais cette paix, la paix du Christ ressuscité, elle est exigeante, car elle demande de renoncer à nos tentations de domination, de pouvoir, d'égoïsme. Но этот мир, мир воскресшего Христа, трудоемок, ибо для него требуется отказаться от соблазнов господства, власти, эгоизма. Elle demande de vaincre l'indifférence et la haine, d'accepter les différences légitimes qui caractérisent les uns et les autres. Elle demande un dialogue dans la confiance, la transparence et le respect mutuel de l'autre, surtout s'il est faible et plus petit que soi. Требуется победить безразличие и ненависть, принять обоснованные различия, которые характеризуют тех или иных людей. Требуется диалог в атмосфере доверия, прозрачности и взаимного уважения другого, особенно если этот другой слабее или меньше нас. Comment parvenir à un dialogue constructif dans l'unique souci du bien commun? Comment distinguer avec certitude le bien du mal, le juste de l'injuste, et servir ainsi la justice dans la législation? Comment ne pas se décourager? Как прийти к конструктивному диалогу, исходя из единственного побуждения, общего блага? Как с уверенностью отличить добро от зла, справедливое от несправедливого, и тем самым служить справедливости в правовой системе? Как не пасть духом? Mère Teresa a dit, si nous n'avons pas la paix, c'est parce que nous avons oublié que nous appartenons les uns aux autres. Мать Тереза сказала, если у нас нет мира, то это только потому, что мы забыли, что принадлежим друг другу. Le mal de l'être humain vient du fond de son cœur, et si nous voulons une société de paix, nous devons aller voir le seul cardiologue compétent, Dieu lui-même, qui a promis dans Ézéchiel, je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. Demandons un cœur de chair qui ne lasse pas de choisir la fraternité. Болезнь человеческого существа идет из сердца. Если мы хотим, чтобы наше общество было обществом мира, нам нужно сходить к единственному компетентному кардиологу, самому Богу, который пообещал в книге пророка Иезекииля. «И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам. И возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное. Попросим же о сердце плотяном, которое неустанно будет выбирать братское общество». Pour y parvenir, nous avons donc un allié extraordinaire en la personne de Jésus-Christ
qui nous demande de le suivre et de l'interpeller sans cesse. Venez à moi, vous tous qui peinez et ployez sous le fardeau. Для этого у нас есть уникальный союзник в лице самого Иисуса Христа, который просит нас следовать за Ним и всегда с Ним говорить: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные». N'est-ce pas spécialement valable pour les politiciens qui ploient sous le poids des responsabilités? Разве это не особо актуально для политиков, тяжело обремененных грузом ответственности? Vous vous souvenez dans le premier livre des rois de la prière du jeune roi Salomon à l'occasion de son intronisation. Donne à ton serviteur un cœur docile pour gouverner ton peuple, pour discerner entre le bien et le mal. Вы помните, что сказано в первой книге Царств, в молитве молодого царя Соломона, когда он восходит на трон? «Даруй же рабу твоему сердце разумное, чтобы судить народ твой и различать, что добро и что зло». Ne peut-on voir là un signe de la Bible aux politiciens, pour leur rappeler que telle est la demande que le Seigneur attend d'eux, afin de s'empresser de les exaucer et leur donner tout le reste en surcroît? Нельзя ли здесь усмотреть в Библии знак политиков, чтобы напомнить им, чего от них ожидает Господь, прежде чем внять их мольбам и дать им сверх того все остальное? La politique doit être un engagement pour la justice et créer ainsi les conditions de fond pour la paix, a précisé le pape Benoît XVI lors de sa visite au Bundestag à Berlin. Политика должна быть приверженностью справедливости и таким образом должна создавать базовые условия для мира, сказал папа Бенедикт XVI в ходе своего визита в Бундестаг в Берлине. Et pour conclure, je vous propose de méditer le conseil exigeant de Paul aux Éphésiens. Revêtez l'armure de Dieu. Tenez-vous donc debout avec la vérité pour ceinture, la justice pour cuirasse et pour chaussure, le zèle à propager l'évangile de la paix. Vivez dans la prière et les supplications, priez en tout temps dans l'esprit. В завершение я предлагаю вам задуматься над строгим посланием апостола Павла Ефесянам. «Облекитесь во всеоружие Божие, и так станьте, припоясав чресла вашей истины и облегшись в броню праведности, и обув ноги в готовность благовествовать мир. Всякую молитву и прошение молитесь во всякое время Духом». Merci, et maintenant je passe la parole.